Не вспоминал Фрэнка. Нервируешь моих ребят, Марко. Мы с Серджо всего лишь хотим отдать дань уважения. Я знал Фрэнка давно. Столько же, сколько ты. Хороший парень, умный. Верный. Верной жене и дочке прежде всего. Это делает ему немалую честь, Энио. Возможно. Но я все смотрю на надгробие, где стоит имя его девочки. Это печально.